Была очень большая текучесть разных руководящих директоров. У нас за 10 лет поменялось 16 директоров. Все эти директора приходили с одной целью. Приграбить предприятие. Вывозили все от гвоздя до станков. Таким образом, э, производили ремонты, которые говорили, что мы крышу отремонтировали, а потом приходили проверяющие, а на крыше березы росли. Таким образом, за 10 лет предприятия до такой степени высосали, что там ничего не осталось. А приходит время, вот надо через месяц, надо будет производить и обслуживание завода, и подготовить сырьевую базу. А у предприятия нет ни копейки денег. Раньше мы получали на тех перевооружения, на капитальное строительство получали деньги но раньше была система отката и поэтому деньги перечислялись сейчас система отката отпала и никаких финансовых и финансирование. да и, и сразу бюджетное финансирование прекратилось это да. а на самом деле а на самом деле сегодня предприятие не может выйти с самотушки на на уровень для того чтобы все это производить потому что нету ни запчастей нету ни солярки, нету вообще ничего Сырьевая база не подготовлена, вода стоит, все. Добыча торфа невозможна. Вот наработались. Это первое. Поэтому я хочу сказать, что надо возобновить финансирование на развитие предприятий. Может быть, и Волынь торф и Ровно торф, они самостоятельные, они могут это себе позволить, там, сезон начать и тому подобное. Наши предприятия, которые добиваются, они не могут. Поэтому обязательно надо внести предложение, чтобы нам, как и шахтерам, давали... Есть деньги. коллектив, есть торф, отвод, но есть проблема по выплате зарплаты, отключена электроэнергия. Я, я дойду до этого вопроса. Значит, второй вопрос. Очень жаль, что наши предприятия вывели из списков предприятий, которые не подлегают приватизации. Значит, если мы сейчас останемся незащищенными по этому вопросу, то найдутся очень много желающих, которые захотят приватизировать наши предприятия. Но они не знают, потому что мы давно уже работаем, мы знаем, что это за предприятие. А те люди, которые будут приватизировать, они не знают, что это такое. Они столкнутся с массой всяких трудностей, которые потом, в конце концов, их остановят, и они это бросят, и получится, что предприятие... Ну, одних заберут, а другие его не поднимут. Поэтому эти предприятия, опять же таки мы добьем то, что имеем на сегодняшний день. Сама процедура, даже смены собственника, уже говорит о том, что надо менять лицензию, надо менять державные акты на право користувания земли. А это все занимает очень большой промежутки времени и очень больших денег. И я считаю, что многие люди, которые возьмутся за приватизацию, они просто это не потянут.